Когда-то английский юноша Мэтт Госс, его брат-близнец Люк Госс и их товарищ Крейг Логан соединились в трио, назвали себя «Брос», от английского «Brothers» – «Братья», и уже успели выпустить несколько альбомов. На этот раз Мэтт Госс готовится к сольному турне по США. Оно совпадает с выходом там его нового диска «Life You Imagine». Я хотел, чтобы в композициях сквозила бы тема воздаяния, и неважно за что – за грехи или за святые поступки, потому что, с моей точки зрения, это чувство одно из самых справедливых. Оно поддерживает нас в жизни. Darling, say I do. Please tell me for the rest of your life. You'll keep. Мэтт Госс соединил свои усилия с продюсером Роном Фэром, который в последнее время сотрудничал с Кристиной Агилерой, Леди Гага и Black Eyed Peas. Мне нужны были необыкновенные аранжировки. Я искал того, кто мог бы их сделать. А сегодня Рон один из лучших, потому что только ему удается совместить мотивы Стиви Вандера, Донни Хэтуэя и Элвиса Пресли в одной и той же композиции. Новый диск Мэтта Госса выходит в США через неделю.